Не любила, но плакала. Нет, не любила, но все же лишь тебе указала в тени обожаемый лик. Было все в нашем сне на любовь не похоже, ни причин, ни улик. Только нам этот образ кивнул из вечернего зала. Только мы, ты и я, принесли ему жалобный стих. Обожание нить нас сильнее связало, чем влюбленность других. Но порыв миновал, и приблизился ласково кто-то, кто молиться не мог, но любил, осуждать не спеши. Ты мне памятен будешь, как самая нежная нота в пробуждении души. В этой грустной душе ты бродил, как в незапертом доме. В нашем доме весною, забывши меня, не зови. Все минуты свои я тобою наполнила, кроме самой грустной любви.